не какая-то там прихоть Федерации баскетбола, так как Федерация баскетбола реагирует на те потребности и те, скажем, сигналы от тренеров, от всех международных федераций, какие системы, в каких успешных странах есть какие-то, скажем, правила, которые дают возможность детям развиваться и становиться баскетболистами более высокого уровня, чем они сейчас есть. К сожалению, есть тенденция такая, что если взять и дать возможность детям и тренерам использовать высокий пик-н-ролл, я перевожу это, скажу, с английского на русский, это, это когда игрок, разыгрывающий с мячом или нападающий с мячом, высоко стоит, ну, высоко или, в общем, даже на линии штрафной, чуть-чуть ниже, чуть выше, а с мячом, и когда к нему приходит центровой для постановки заслона, это называется пик-н-ролл. Или игрок сведения находит на встречных курсах, идут и ставят заслон. А проблема в том, что если с раннего возраста, с раннего возраста, игроки начинают пользоваться, и тренера это используют в практике, то игроки теряют, теряют навыки игры один на один. И игроки теряют навыки игры против сильных игроков, которые, скажем, играют хорошо один на один. Мы в этом случае теряем, теряем возможность дать раскрыться игрокам, индивидуально сильным, которые играют один на один хорошо и, скажем, с годами, с годами в прогрессируют. И также даем возможность, не даем возможности игрокам научиться защищаться против таких игроков. И это потом мы теряем, потому что сегодня, если посмотреть, в целом на баскетбол, европейский, американский, ну я не буду брать американский, но на европейский, сегодня очень мало игроков, которые вот могут просто взять и один на один обыграть. И вот эта вот, скажем, ментальность такая и тенденции взрослого баскетбола использовать очень много пик н роллов, последние, скажем, 10-15 лет, да, они опустились на все возраста детские, тренера, скажем, копируют, используют эти пикин роллы для своих детей и поэтому поэтому это в общем то накладывает какие-то вот такие вот комплексы потом увидим когда к нам попадают игроки в команды суперлиги в команды высшей лиги что игроки никто не умеет и не имеет навыков играть один на один обыгрывать и защищаться один против одного против сильных игроков поэтому поэтому это я думаю что просто здесь ничего какого-то такого, страшного нет. Я, например, когда играл в баскетбол в мое время, вообще пик н не играли. Это не было модно, практически ими не играли, их не использовали. Команды практически играли не с пик н, пик -н появились уже, в общем, пришли из Америки, потом очень плотно стали использоваться в Европе. И вот уже когда я закончил, они, скажем, начали доминировать в нападении в европейских лучших командах. И сегодня, конечно, пик ролл это основной. Научиться играть пик ролл и научиться защищаться против пикинрола, игроку, который научился обыгрывать один на один и защищаться один на один, это, ну, я вам скажу, недельная, недельная тренировка. Неделя тренировок. Да, даже, может, для, для хорошего тренера, для хороших игроков, это базово там, пару тренировок. Поэтому трагедии никакой нет. Мальчишки должны научиться играть один на один, не бояться обыгрывать на один, чувствовать себя комфортно, когда они обыгрывают на один. А, другие, а другой стороны, э, те же ребята должны уметь играть, защищаться против сильных игроков. Они получают, получают в международных соревнованиях, приходят, играют в международные соревнования, чемпионаты Европы, молодежные, кадетские, юношеские, они должны справляться с сильными игроками, которые там приезжают из других стран. Вот и все, тут ничего вообще никакой нет проблемы. И зона, это, ну, то же самое зона, это во многих странах давно уже не разрешают детям играть в зону. Почему? Потому что зона тоже, скажем, не дает возможности игрокам играть один на один, игра, учиться играть в защите, сидеть на ногах, отвечать за своего игрока, там, скажем, э, отвечать за свои действия и, скажем, э, научиться индивидуальным действиям и в защите, и в нападении. И то же самое, когда они взрослеют, только они начинают играть уже соревнования, скажем, ближе уже к мужским, да, то научиться против зоны и зоны играть, это тоже не составляет большого труда. Вот я, например, знаю, что тоже в моем поколении, я не знаю, было ли правило, я даже не помню, но мы, например, в зону не играли в США. Может, нам и, и я не помню, честно говоря, ну просто не играли. В зону начали уже играть, скажем, в мужском баскетболе. Поэтому, поэтому это нововведение, это не нововведение, это просто такие, скажем так, шаги, которые должны дать стимул росту индивидуально сильных баскетболистов, которых у нас сегодня не хватает в Украине. Мы должны, они должны раскрыться в ближайшее время. Это не завтра произойдет, не послезавтра, но в всяком случае будет возможность какая-то а, а, такая, что вот эти правила, эти ограничения не смогут дать возможность раскрываться игрокам. Потому что нам нужны личности. Всегда баскетбол, футбол, любой вид спорта игровой базируется на сильных и неудально сильных игроках. Идут смотреть на команду, в которой есть звезда, интересная личность. И тогда это привлекает внимание телевидения и общественности, когда команда, скажем, даже сильная команда, но нет ярко выраженных лидеров, эта команда не такая а, интересна зрителю. Поэтому вот, вот все, что связано с этими нововведениями, ничего больше. И я, я хотел бы сделать акцент, что это касается только н ролла Еще раз повторю: это тогда, когда игрок с мячом, разыгрывающий, а, легкий нападающий в основном, или а, игрок, атакующий защитник с мячом, и к нему приходит большой центровой или, или скажем, тяжелый нападающий ставить заслон для того, чтобы он обыграл один на один, то это пик-н-ролл. Это вот это единственное против чего. А выход из-под заслона без мяча, постановка заслона большому, другие виды заслонов, это все разрешено, и, естественно, никто это убирать не будет. Это вот только, чтобы игрок, когда с мячом, он умел обыгрывать один на один и мог создавать ситуацию для себя сам. Научился брать на себя ответственность. Вот и все. Это, конечно, не облегчит работу тренеров. Да? Это не облегчит. Это, наоборот, тренерам придется побольше уделять внимание, потому что зона – это облегчение игры в защите. Да? Вот если, вот, скажем, вот если взять ветеранов, да, вот ветераны всегда играют в зону. Почему? потому что им лень бегать и стоять на ногах, уже нет сил в ногах, и лишний вес, задышка и так далее. Вот, вот то же самое, эта зона дает возможность как бы, коллективной ответственности, коллективному такому отдыху. Да? А, так, также точно пик-н-ролл, это уже а, то же самое, это, это когда, допустим, я один не могу, я прошу помощи, чтобы мне помогли, да? это то же самое. И, скажем, уже работа один на один... Работа с личной защитой, личным нападением и, вот, скажем, такие моменты, они тоже дадут, дадут какую-то дополнительную работу тренерам для того, чтобы тогда тренерам надо будет искать, искать более индивидуально сильных игроков, делать ставку на личности, делать ставку на, скажем, на находить возможности, чтобы игроки могли обыгрывать один на один, уч... обучать их этому, иметь вариативность обыгрыша дальний бросок после одного-двух ударов, с проходом с двух ног, с двойного шага. Поэтому это дает возможность, скажем, тренерам больше быть креативным и больше работать. Да, всегда, когда есть какой-то легкий вариант, всегда, скажем, человек такой вот, не только в баскетболе, если есть возможность легкого пути, он всегда выбирает легкий путь. Я думаю, что это, это, скажем так, посмотрим, как это будет. Конечно же, я наверняка уверен, что кто-то будет против, всегда так бывает нововведение. Но я думаю, что это, это только даст толчок развитию э, баскетболистов. Это для детей, для тренеров хороший шаг, что у них нет э, других вариантов, как э, не использовать зону, не использовать пикин-ролл, и а дать возможность э, делать то, чтобы э, э, дети научились играть один на один, умели играть и чувствовали себя комфортно. Ну, на дитячих соревнованиях, так, чи будет судей, что достаточно буду квалификованных судей, чтобы смогло адекватно, синий Вопрос задавался Доробяковскому, главному суде э, Федерации, который отвечает за судейство. Он сказал, что нет проблем. А э, вся Федерация, там, вы понимаете, и представители и э, детского баскетбола были, и представители судейского корпуса, и представители, скажем, э, лих различных, и те, кто занимается, все это было проголосовано. Это, в общем-то, э, не вызвало даже ни малейших вопросов. Федя, я, честно говоря, думал, что будет дискуссия. Даже дискуссии не было. Все стопроцентно согласились, что это надо делать, да. И с, с, э, природно был мой вопрос суде. А судейский корпус как справиться? Секретарь, судья, он говорит, это вообще нет проблем. Это будет квалификация как э, нарушение, и мяч будет передаваться э, сопернику. Поэтому я думаю, что я лично вот так вот просто, исходя из своего баскетбольного опыта, не вижу вообще проблем. Ну, идет пик ролл, свисток, передается мяч в другую сторону. Стала команда в зону, свисток передается, ну там, или какая-то какой-то технический фол. Но это все будет прописано, и тренера, и игроки, и судьи будут об этом знать. Я не думаю, что это вообще с точки зрения реализации будет иметь какие-то проблемы.